Здравствуйте! Сегодня в Донбасской государственной машиностроительной академии состоялась ярмарка проектов ЕС, которая проходила в рамках проекта ⁇ Дни Европы в Украине ⁇ С приветственным словом и обзором главных программ помощи ЕС выступил руководитель программы сотрудничества представительства ЕС в Украине Берн Дегрот. Проректор по научной работе и внешним связям, научный руководитель проекта «Темпус» и громадин Алиев рассказал о научном сотрудничестве с другими вузами, а также о проблеме внедрения инноваций в систему образования. Один из самых интересных вопросов, которые затрагивались на ярмарке, был, как получить грантовую поддержку ЕС и особенности подготовки успешной заявки. После выступления участникам предоставлялась возможность задавать интересующие их вопросы. Это был вопрос, да?

По таким секциям ⁇ экономическое развитие, инфраструктурные проекты, гуманитарные вопросы, гражданское общество и волонтерское движение, а также безопасность общин и развитие независимых средств массовой информации. На них были сформулированы проблемные вопросы региона и предложены пути их решения наши города то один от террористов, то очень много местные э, общественные организации э, приняли все в том, чтобы можно быстрее регион был очищен от боевиков и от граждан. Мы живем в 21 веке, соответственно, я не вижу никаких проблем в плане запроса, допустим, прямо с пропускного пункта данных по конкретному человеку Центральную избирательную комиссию. Пожалуйста, все данные избирателей хранятся. Значит, Соответственно, на пункте можно разместить специалиста, психолога, и не так много нужно. Пунктов мало, пять психологов, которые в беседе с человеком могут уже в принципе определить, на как он настроен, сепарский, пропаг... патриотический и так далее. То есть, соответственно, с точки зрения безопасности его пропуска через этот пункт проблема уже решается. Мы потенциальных террористов не пропускаем. Значит, опять же, отсутствие документов не говорит о том, что нужно сразу восстанавливать документы на постоянной основе. Пожалуйста, время на удостоверение личности с определенным сроком действия. Во время этого срока действия соответствующие структуры проверяют благонадежность данного человека. Никто не запрещает нам в условиях такого чрезвычайной ситуации все-таки вести обязательную дактилоскопию. Вот а вечером мероприятия продолжились в ювелирном доме САГА, где был представлен ряд проектов, которые выполняются в нашем регионе.